Друзья, всем большой привет! Я рад приветствовать вас на своем канале. Сегодня хочу поделиться с вами зефирным рулетом на альбумине. Есть всякие виды рулетов, меренговые, бисквитные. Я хочу поделиться с вами зефирным рулетом. Ну, и нам понадобится яблочное пюре, проваренное с сахаром одной частью, сахар глюкозный сироп, так как у меня альбумин, у меня восстановленный альбумин. Вода и агар-агар. Агар-агар у меня идет сила 900. Дежу отправляем. Яблочное пюре. Вот так я и сказал, что оно у меня уже проварено с сахаром. Альбумин восстановленный. И как э, все ингредиенты, как и обычно, все указано в описании под видео. И вот, друзья, смотрите, у меня они полностью достают до дна, и чтобы лучше взбивалась белковая часть, ну имейте в виду вообще миксер, я использую такие вот хомуты. Далее в кастрюлю с толстым дном отправляем воду и агар-агар. Сразу сахар э, не всыпаем, а сначала чуть-чуть провариваем, чтобы появился гель. Как только закипает, появляется гель. Будем засекать не сейчас, а вот когда вот вместе с сахаром все начнет кипеть, засекаем 5 минут. И все это время, сколько у нас варится сироп, миксер у нас сбивается на высокой скорости. Все, гель у нас появился. Добавляем сахар и глюкозный сироп. Глюкозный сироп это уже по желанию. Все, как я сказал, только начнет кипеть. Засекаем 5 минут. У меня индукционная плита из 2000 я варю на 1200 все, теперь тонкой струйкой вливаем э, сироп и после того, как мы влили сироп э, зефирная масса у нас взбивается где-то 3-4 минуты Сейчас покажу, то, какой консистенции должно оно у вас взбиться ну, друзья, смотрите, вот такая вот эластичная масса она не жидкая и колом не встает То теперь очищаем сам венчик и мы знаем что зефир быстро схватывается поэтому все инструменты должны уже быть подготовлены заранее я беру вот такую досточку с пергаментом можно пергамент можно и пленку пищевую нам нужно будет еще палетка тут у меня идет круг диаметром полтора сантиметра все теперь отсаживаем наш зефир зефирное полотно если можно так сказать все, Теперь вот как раз палетка и нужна. Палетка выравниваем нашу зефирную массу. Теперь снова тем же насадкой мы отсаживаем, как сказать, бортики для нашей будущей начинки. Еще чуть чуть выровняем палеткой и пока отставляем немного в сторону. Так как у нас еще зефирная масса осталась, отсадим ну, что-то видим декора. Тут уже как э ваша душа захочет. И пока мы отсаживаем наш остаток зефира, наша зефирная. Масса, которую мы отсаживали дома в виду полотно рулета, маленько схватилась. Теперь уже можем добавить начинку. Начинку тоже уже смотрите, друзья. У меня тут идет клубничный джем Самое главное, чтобы он у вас был плотный и не вытекал, так сказать. друзья у меня камера я думал она у меня была включена каста камера у меня была выключена после того как мы а, выложили а, клубничный джем еще минутки 5 проходит и уже сворачиваем в рулет а принцип такой же как с меренговым рулетом и вот друзья смотрите то есть я и говорил что берите плотный джем чтобы он вас когда скручивали он не вытекал у вас сокрученный рулет пока немножко остается где-то еще минутки 3-4 он у нас вот в таком вот состоянии остается и теперь перекладываем на более чистый пергамент на другую поверхность чтобы он у нас уже стабилизировался Оно у нас и так уже практически видите тут буквально прошло ну максимум минут 30 а он у нас уже вот такой вот стабильный встал Поэтому вот данная зефирная масса, то есть вы можете им и зефир делать, не обязательно зефирный рулет. И смотрите, вот, которые тоже отсаживали наши, наш декор, вот он такой получается. Вот я говорю, что 30 минут прошло, а он уже можно его брать руками, и он такой более стабильный. Тут уже украшаем на свой взгляд. Вот смотрите, друзья, как он уже за это время схватился и смотрите, какой упругий получается. Все, теперь оставляем вот это стабилизироваться на сутки. Все, у меня на следующий день уже. Видите, можно спокойно брать руками снизу. Я чуть-чуть подсыпал сахарной пудрой, чтобы было удобно, когда если резать или переносить на сервировочную тарелку ничего не вытекло, благодаря тому, что бортики и плотно джем. И смотрите, друзья, такой вот вариант, чтобы у вас не тянулся за ножом во время резки, просто смазывайте растительным маслом без запаха сам нож. Благодаря этому у вас зефир не тянется за ножом. И сверху я посыплю какао тут уже смотреть. Можете с сублимированными ягодами. Можете сделать сеточку из шоколада. Тут уже на ваш вариант. Ну, друзья, вот такой вот зефирный рулет получается. Что-то наподобие получилось, как тирамису. Тут у меня чуть не слетел мой рулет. Во время демонстрации, видите, ничего не вытекает изнутри. И сейчас хочу отрезать и показать, какой он получается внутри. Ну и тут не забываем смазывать растительным маслом, чтобы красота ваша не потянулась за ножом. Такой вот вариант эфирного рулета хотел вам показать так что друзья не бойтесь экспериментировать подписывайтесь на канал чтобы не потерять видео и выходы нового видео жмите на колокольчик а я вам желаю хорошего дня и до новых встреч всем пока